Здравствуйте, с вами канал Кулинария Мое Все. Сегодня я хочу рассказать очень хорошее старое средство от кашля. Берем бананы и один банан, чистим его и вкладываем в тарелку. Это средство я применяла еще, когда у меня дочка была маленькая, потом к внукам. Всегда действенно, всегда хорошее и не вредное, самое главное. Добавляем к банану столовую ложку сахара и хорошенько разминаем в кашицу. Вот такую кашицу мы сделали. Хорошенечко разминайте, чтобы не было комочков. Это средство очень хорошо при влажном, при сухом кашле. Помогает выводить мокроту. Заливаем стаканом кипятка. Хорошенько перемешиваем. И закрываем крышку. Оставляем на 15 минут. Этим средством я пользовалась очень давно. Детей своих лечила всех. Теперь внуков. И оставляем остывать где-то на 15 минут. Потом, когда оно тепленькое, выпиваете. И 2-3 дня кашель проходит. Особенно это средство очень хорошо любят дети. Оно вкусненькое, сладенькое. Не надо никаких больше добавок сюда обязательно. Пользуйтесь нашим средством. Главное, не болейте. Хорошего вам здоровья. Получается вот такой кисель. Применять его надо раз в день. Желательно, конечно, вечером. Тепленьким обязательно. И кашель как снимет рукой. Все будет у вас хорошо.